Сегодня мы представляем на выставке салона каминов и отопления чешский бренд ABX. Я хотела бы вам рассказать про очень популярную модель, это Arctis 8. Модель поворотная, имеется специальный поворотный механизм. То есть мы ее можем поставить как по центру помещения, так и в угол. Печь поворачивается влево-вправо на 104 градуса. Большая объемная топка позволяет нам наблюдать за очень красивейшим пламенем. Печь имеет двойной дожик, что повышает КПД, и в режиме тления камин работает при одной закладке дров 5-6 часов. Имеется удобная регулировка подачи кислорода в топку, первичный и вторичный дожик. Печь имеет несколько вариантов облицовки. Это, как сейчас вы видите, это бразильский песчаник, талькомагнезит и просто стальная. Топка имеет облицовку вермикулитовая плита, которая сама не сгорает и, соответственно, не дает прогореть стали внутри. Двойной дожик повышает КПД камина. И в режиме тления при одной закладке дров камин работает 5-6 часов. Чем хороши эти печи? При одной закладке дров уже через 15-20 минут мы с вами почувствуем тепло в помещении. Вы нагрели помещение, вам стало комфортно и тепло, перекрыли подачу кислорода, и в таком режиме печка еще долгое время отдает тепло в помещении.